По стране рейдерских захватов стало больше. Сейчас есть там документ Еврокомиссии, угу. они говорят, что в Украину вкладывать нельзя категорически. Это запрещено, потому что тут все отжимают, круче, чем при Януковиче. При этом, почему-то, ну, я вот, например, считаю, если президент сказал, что он разберется с Житомирской фабрикой, угу. то ну, проходит неделя, месяц, два. И вопрос-то, ну хорошо, ладно, ну, ну, если ты уже сказал, так разберись. Потому что есть вещи, ну, потому что президент, с моей точки зрения, он же не Савченко, которая может молоть любую чушь. Потому что слово президента это не слово клоуна Савченко. Это слово первого лица государства. И за него отвечает все государство. То есть, если он пообещал, то это наш гарант нашей Конституции, он же пообещал не просто от себя, как бы от всех нас. Получается, что по форме, если он пообещал, то это все мы не выполняем обещания. где это он публично пообещал. подождите, вот непонимание очень часто людьми своего статуса.